Вітаю всех слухачів Житомирської Житомирской При микрофоне Сергей Бабский и це рубрика «Есть в студии». Сьогодні я залюбки представляю свою гостю справді зіркову спортсменку. Судіть самі, майстер спорту України міжнародного класу, володар Кубка Європи 2016 року з триатлону. учасниця Олімпійських ігор 2008, 2012, 2016 років, срібний призер чемпіонату Європи 2016 року. Юлія Єлістратова. Юлічка, ви знаєте, навіть хто мився переліковувати всі ваші заслуги, хоча 100% даю голову на вісі, що це лише вершина айсбергу. Добрий день. Здравствуйте, дорогие житомиряне. Я рада, что вы, Сашки, нашли час у межсезонья и завітали до нас, потому что про нашу видатную землячку всем очень интересно будет узнать. Но давайте по черзі. Расскажите про себя. Не просто говорить про себя. Так, если в двух словах. Я занимаюсь триатлоном уже вот 14 лет. Родилась в Овруче. В Житомирской области. Практически всю свою жизнь прожила в Житомире. Училась в 17-й школе, далее в Житомирском национальном агроэкологическом университете. Сейчас получаю второе высшее образование в Государственном университете имени Ивана Франка. Также служу в Национальной гвардии Украины. Жизнь насыщенная, конечно, но практически все время и силы отдаю естественно, спорту. Это занятие моей жизни. Я всем сердцем люблю триатлон и считаю себя счастливым человеком, что у меня есть возможность им заниматься профессионально. Вы такая тендитная, вродливая девчина. Чему выбор пав сама на триатлон? Адже, напевно, вы могли бы собой проказать будь-який подиум, або навіть художню гимнастику, або навіть плавание. Але триатлон – три в одном. Спасибо за такие теплые слова. Я довольна своим выбором. Триатлон э, мой любимый вид спорта и... Он достаточно комплексный, включающий в себя три такие прекрасные дисциплины, как плавание, велосипед и бег. Выбрать одну из них мне было бы сложно. Мне нравится именно их сочетание и переходы между видами. Каждый вид, конечно, другой спорта по-своему интересен. Я уважаю других спортсменов и с удовольствием болею за них как на всеукраинской, так и международной арене. Но триатлон именно, я чувствую, что это мое призвание, и, видимо, стечение счастливых жизненных обстоятельств направило меня в этот вид спорта, потому что в в раннем детстве я занималась танцами, чуть позже плаванием, и вот понадобилось некоторое время, чтобы я пришла все-таки в триатлон. Ну ты не меньше, как на меня редкий вид спорта, который, скажем, когда-то не был очень развитый. Как вы нашли секцию? Секция триатлона была в, в житомире всегда. К сожалению, изначально не уделялось достаточно внимания развитию именно этого вида спорта. Часто уходили в триатлон отброс из плавания, так называемый. У кого там что-то не вышло? Кто видел, что где-то достиг уже своего пика в плавании и тяжело дальше развиваться, тренера направляли этих детей в триатлон. Мало кто изначально приходил. Я считаю, что это неплохо непосредственно для триатлона, так как именно плавательные навыки закладываются в раннем детстве. Поэтому хорошо, что дети приходили, многие не с нуля, а уже имея достаточно сильную функциональную силовую подготовку. С какого века вы начали заниматься триатлоном? Триатлоном начала заниматься достаточно поздно, с 15 лет. Однако триатлон – это вид спорта такой достаточно для зрелых. То есть я бы сказала, что пик формы у людей около 30 лет. Ну так, поэтому... это целовые вид спорта все ж таки. Ну скорее на, на, выносливость вид спорта, а выносливость достигается с годами. То есть в детстве преобладает скорость, а с годами развиваются именно выносливость. Юлечка, а когда вы почувствовали впервые, что справді ваш вид спорта, что у вас выходит? Я думаю, впервые я это почувствовала на... при участии в моем первом в первенстве Украины по юношескому возрасту, где неожиданно для себя я держала победу. То есть, по сути, я еще занималась на тот момент плаванием. У нас были неполадки с бассейном, то есть часто то ремонт, то закрывался на лето. И так мы решили в качестве поддержания ФП подключить велосипед и бег и для общего развития выступили на первенстве области. Я выиграла первенство области, меня отправили на первенство Украины достаточно сырой, то есть не, было еще никакой базы, и детская дистанция спринт включающая в себя 300 метров плавания, 8 километров на велосипеде и 2 километра беги, на тот момент мне казалось практически марафоном. Однако мои друзья и тренера давали мне много напутствий, в том числе я впервые услышала, что означает ехать на колесе. А что это означает? Это означает максимально близко э, находиться за соперником. Таким образом ты выигрываешь на велосипеде в плане аэродинамики, то есть первый человек, он э, больше на себя хватает сопротивления воздуха, ветра, и тот, кто находится за ним, э, гораздо чувствует себя комфортнее. Все-таки маленькие спортивные хитрости. Да, маленькие хитрости, то есть меньше усилий для поддержания той же скорости, что и лидирующему спортсмену. На тренировках я этого не пробовала, на первенстве области я преодолевала дистанцию в одиночестве, а вот на Украине воспользовалась советом и где-то, возможно, меньше работала, чем другие девушки, прячась за их спинами, но это помогло мне сохранить силы, выиграть тактически, показать лучший бег. Когда вы почувствовали в себе силы, что можете представлять Украину на международных соревнованиях? Я достаточно плотно стала выезжать за границу в 2007 году, но первые мои старты были в 2005 международный. В принципе, уже в 2005-2006 году я все время оставалась в шаге от медали на юниорских соревнованиях, чемпионатах Европы, чемпионатах мира. Хотелось, конечно, большего. Я, я видела, что я нахожусь рядом. Тренера, в принципе, были довольны, так как все равно место в десятке оценивалось как хороший результат. Но я лично для себя вот в 2007 году уже почувствовала какую-то уверенность. Особенно плотно как раз шел олимпийский отбор в Пекин. Многие не верили, что я смогу отобраться, потому что на момент отбора мне было 19 лет, и практически все спортсмены проходили отбор два года, у меня же оставался всего один. Ну, при переходе из юниоров в молодежный возраст, категорию до 23 лет, у меня все стало получаться как-то еще более слаженно, это начиная с 21 года, потому что там я уже смогла добиться медалей чемпионата Европы. Юлю, у меня всегда выникает вопрос, где вы тренируетесь? Тренироваться приходится по всему миру. В первую очередь это поиск теплых погодных условий зимой, к сожалению, в Житомире сложно. Вы сами сказали, бассейн не працює, бігати майже немає де, велоспорту взагалі не знаю, чи нас нас приділяється увагу. Як у нас с этим саме в Житомирській області? Насчет бега я хотела бы все-таки исправить вас, то, что для бега у нас отличные условия в Житомире, у нас прекрасные поля, леса, то есть... Я... Природы, слава богу, у нас есть. Ну, да, в триатлоне, то есть Большая часть тренировок проходит именно на свежем, на, на свежем воздухе, да, и на стадионе, то есть это может быть одна тренировка, допустим, в неделю. Даже если несколько скоростных, то это больше вида фортлека, и все равно это в лесу, в поле. А трасса огромный выбор, то есть куда побежать и любой объем, то есть. С бегом все отлично, с бассейном сейчас тоже стало немного лучше, но в моем случае я не могу регулярно тренироваться в авангарде, потому что у нас добавляют много хлора высокотоксичного, который, к сожалению, мой организм не воспринимает, и я начинаю болеть. Поэтому по возможности я плаваю в новогогоринске, но опять же таки для детей тяжелее организовать вот эти все переезды тренировочный процесс там. Я надеюсь что это все индивидуальное другим лучше подходит вода либо что нас пересмотрят как-то систему фильтрования воды, др другие химикаты использовать. По солновела велоспорт. Велоспорт. Повезло, что сделали трассу Киев-Чоп. Теперь очень удобно выезжать в направлении Западном, то есть на львов на чоп. Отличное покрытие, отличная дорога. Единственное, что чаще однообразие, то есть все-таки приходится ездить в эту сторону, потому что другие дороги либо загруженные, узкие, либо не идеальное покрытие. Но, но тоже все отлично, в принципе, в плане велосипеда. Только зимой неподходящие погодные условия, когда снег, мокрый дождь, то есть В цьому плані лучше вже ужать на збори в теплі крає. Я нагадаю всім слухачам, що сьогодні гостею нашого ефіру є майстер спорту України міжнародного класу, володар Кубка Європи 2016 року з триатлону, учасниця Олімпійських ігор 2008, 2012 та 2016 років, срібний призер чемпіонату Європи 2016 року Юлія Єлістратова. Юлічка, якщо ми говоримо все ж таки про виїзд за кордон, хто фінансує взагалі ваші тренування, хто фінансує ваші поїздки. С финансированием приходится по-разному. В этом году практически все мои поездки были закрыты до Олимпиады Олимпийским комитетом Украины. То есть была отдельная статья финансирования непосредственно под олимпийцев, под их подготовку. Также часть поездок оплачивается по сборной Министерства молодежи и спорта Украины. Раньше помогала также школа высшего спортивного мастерства, но сейчас нам надо пересматривать законодательство, потому что на данный момент финансирование поездок за границу невозможно. Почему? Ну вот, вот как-то где-то так написано, что то в законах, я не юрист, необходимо внести поправки. Речь сейчас не о государстве, а областной школе высшего спортивного мастерства. Они всегда относились с уважением и пониманием спортсменам, сейчас это отношение не поменялось. Но при всем своем желании они не имеют права выделить деньги на наши поездки за границу. То есть я надеюсь, что эти права поменяются, то есть как-то пересмотрится что-то поправки внесут в законы. Юля, а если мы говорим про змагання, сколько их проходит за рик и какие самые? Календарь стартов триатлона практически безграничный. В каждой стране проводятся внутренние соревнования, это кубки стран, их чемпионаты. Помимо этого есть клубная система стартов, особенно в странах Западной Европы. И эти соревнования открыты для участников из других стран, не могут представлять иностранные клубы. Что же касается основных международных соревнований под эгидой ITU, это Международный союз триатлона. Основными соревнованиями являются серия чемпионата мира, включающая также этапы и финал чемпионата мира. Далее серия из этапов Кубка мира, серия из этапов Кубков Европы, включающие финал Кубка Европы и общий зачет Кубка Европы, ну и, естественно, Кубки других континентов. Найближчие ваши планы, найближчие выступы, какие вас очекуют? Вот Буквально несколько недель назад закончился сезон 2016 года. Сейчас у меня такой этап более отдыха, включающий только восстановительные, поддерживающие тренировки. Начиная с декабря будет закладываться основная база на сезон 2017 года. Ближайшие соревнования предвидятся не раньше марта-апреля. Я склоняюсь к более позднему сезону, потому что что это постолимпийский год. И я думаю, что в следующем году, к сожалению, с финансированием будет сложнее и придется ограничить количество выступлений. То есть в этом году у меня, например, было 17 соревнований, в следующем, наверное, это будет 12 максимум. Юлия, вы участница трех Олимпийских игр. Скажи, пожалуйста, какие Олимпийские ощущения? Чем отличается, например, чемпионаты света, Европы и Олимпийские игры? Естественно, на Олимпиаде есть особый дух, вот, который называют Олимпийский дух, его явно чувствуешь, и независимо от того, ты приезжаешь на Олимпиаду первый или третий раз. Перед тобой сильнейшие спортсмены, не только в триатлоне, но со всех-со всех видов спорта. И атмосфера всегда очень дружелюбная. То есть в самой Олимпийской деревне ты смотришь, немного, может, боишься соперников, немного чувствуешь свое превосходство, но в то же время все рассматривают друг друга как приятелей, а не врагов. Уже на самой дистанции все кардинально меняется. Ощущения от пребывания в Олимпийской деревне, конечно невероятно прекрасно. Если мы говорим про дружные отношения между спортсменами, ваше ставление до изоляции отдельных сборных? Мы говорим, например, про российскую сборную. Я считаю, что ну, начиная от момента создания да, Олимпийских игр, всегда во время проведения Олимпийских игр останавливались все войны, всегда спорт был выше всяких политических разногласий. М -м, лично мое мнение, что спортсмены не виноваты не имеют никакого отношения к действиям руководителей их федераций или стран. То есть это такие же люди, у которых есть такие же цели, к которым они шли долгое время. Поэтому они имеют право на их реализацию. В последнее дуже очень много розмов про допинг Чи вы с этой проблемой и ваше ставление до нечистых спортсменов? Естественно, много слышала о допинг-скандалах. Нам приходится спортсменам быть очень осторожными. Даже если там легкая простуда какая-то или недомогание, мы всегда лучше лишний раз не воспользуемся никакой фармакологией, либо надо тщательно консультироваться с врачами для того, чтобы избежать какого-то скандала по ошибке, неосторожности. Что касается тех спортсменов, которые используют запрещенные препараты сознательно, то, конечно, у меня крайне негативное к ним отношение, потому что это нечестная борьба. Знаш, размовер, разумеющий, вы исправде максималист, а я кищик перед собой это <laughs> Ну, я... Стесняюсь говорить о, о своих целях конкретно. Ну, как минимум я планирую участие в Токио и уже хотелось бы там попасть в десятку. Хотя я понимаю, что это колоссальный труд, потому что я делала все возможное при выступлении в Рио и мне немного там не повезло, я показала 38-й результат, но я понимаю, что даже при нормальных раскладах это было бы место в двадцатке, а не десятке. То есть Олимпийские игры у вас стоят как задание номер один? Ну, я считаю, что это главный старт четырехлетия, и в первую очередь это касается не меня, а страны. То есть это важное соревнование для Украины. И мне хочется принести этот желаемый результат. Но не стоит забывать также о европейских играх, где у меня больше шансов. Например, на первых европейских играх в Баку. Я заняла высокое четвертое место. Следующие европейские игры, вот стало недавно известно, пройдут в Минске, то есть рядом как раз с нами э, в 2019 году. Можно даже велосипедом а... доехать? <laughs> да, в теории можно. И мне хотелось бы там попасть уже в призы. Ну, как то кажут, дай вам Боже, потому что мы, споделяясь за вас, все будем вболевать. И все наши слушатели, наверное, ожидают побожань от Юлии Елистратовой. Я хочу пожелать слушателям достижения всего задуманного, то есть неважно это планы на спорт, касательно карьеры. Лічна жизні, пусть э, ваші мічти збиваються, і кожен день э, ви просипаєтесь сулипкою. Дякую вам дуже. Нагадаю всім слухачам, що сьогодні гостем нашого ефіру була майстер спорту України міжнародного класу, володар Кубка Європи 2016 року з триатлону, учасниця Олімпійських ігор 2008, 2012 і 2016 років, срібний призер чемпіонату Європи 2016 року Юлія Єлістратова.